Как я осенью страдала, убирая урожай? Ну куда ж ты насажала? Ты весною меру знай. Ты сажаешь, поливаешь, полишь, только успевай. А куда девать не знаешь свой великий урожай? Так решила, все уменьшу, убавляю огород. Я теперь себе жалею и во всем веду я счет. Правильно. 20 штук сажу томата, перца вовсе 5 корней, огурцов еще с десяток, да чеснок и лук порей. Посажу всего по грядке. А что мне лето спину гнуть? Придет осень по порядку, уберу все как-нибудь. Так я думала, гадала и уверена была. Ну, опять весна настала, в магазин семян пошла. Разгорелись мои глазки, разыгрался аппетит. Я была как будто в сказке. Ну, а кто мне запретит? Ох, томатики какие на конвертиках сидят. Все румяные, большие, в огородик мой хотят. Огурцы один другого и вкуснее, и красивее. Все возьму, а что такого? Нет мне овоща милее. И морковки, и редиски, и гороху набрала. В магазин я шла со списком, в своем разуме была. Только разум потеряла, а когда в себя пришла, себя дуру так ругала, себя дуру так кляла. А потом себе сказала, а что ругать-то толку нет? Ну и пусть что накупила, зато хватит на 5 лет. Посажу всего немножко, остальное уберу. Но рассада на окошко не влезает, я не вру. Посадила все с запасом, а вдруг какая пропадет? Что тревожится напрасно, ну пусть родимая растет. Лучших выберу потом, чего мне мается. Но проредить все с умом рука не поднимается. Посадила огород, как в колхозе поле. Но что мы, бабы, за народ? Это жадность, что ли? И копаюсь я опять в земле до упада. А урожай куда девать? Весной думать надо. Ну, кто себя узнал? Да мы все такие.